почему-то наши эти падают сами стоять. Приготовились. Дети, очень аккуратно, чтобы они не упали. Три. Gràcies a tots, Один, два, три, четыре, пять. Один, два, три, четыре, пять. И один, два, три, четыре, пять. Так, дети, ваши родители здесь. Приведите мне свою голову и свою, своего папу приведите. Где ваши папы? Где ваши мамы? В стороны. Так, дети, приведите. Мы с мамой да? понятно выбираем сами да выбираем очень быстро сами так так, как детки дети все назад играют взрослые боулинг играют взрослые вот пришли наши взрослые мы очень рады детки расходимся в сторону пока так как вас зовут александр вас лена александр и лена у нас будут играть в боулинг а мы за них все болеем так пожалуйста Ваша задача. Три попытки у Александра и у Елены. Кто болеет за Александра, ваши аплодисменты. Кто болеет за Елену? Сверхъестественно, падает все. Представляете, как за Елену болеет сама природа? Так, друзья, наверное, вам придется чуть ближе. Это, наверное, далеко сильно. Хотя вообще нормально. Для боулинга это нормально. Приготовили. На счет три. Один, два, три. Это была первая попытка. Вторая попытка. Дети, болеем за Александра и за Елену. Один, два, три. Александр, вы победили. Есть желающие еще попробовать? Родители, родители, пожалуйста, мы приглашаем вас. И... Папа, папа, есть какой-нибудь? Чей-то папа здесь есть? А, вы здесь, очень приятно. Давайте, вставайте, пожалуйста. И вы, как вас зовут? Алена и Олег. Так, пожалуйста, Алене и Олегу дайте мячи. Так, приготовились. Детки, отошли в сторону. Прид. Один, два, три. Наталья, вы с первого раза победили. Да, спасибо. Ну и еще, если есть кто-то желающий из родителей, из родителей. Пожалуйста, вот да, в зеленой куртке. И папа. Папа, есть кто-нибудь? Еще, еще, еще одна игра, детки. И еще один человек. Папа, есть желающий? Мамы всегда впереди. Мамы самые смелые. Папа, есть желающий? Это твой папа? А, твой папа на работе? Папа на работе занят, не может прийти сегодня. Но ну, ничего, еще одна мама есть? Мамочки! Есть? Все, выходим. Две мамы. Итак, как вас зовут? Ира и Немножечко. Не надо, не надо, пусть лежат. Приготовились. Один, два, три.